Проглотил, язык свой проглотил. Помни, милый, дорогой, игры плохи все со мной. Звезды, ночь, сияние света в моей власти до рассвета. Ах, нить, ах, чарівниця нить, дихає чарівниця ніч легко, морським повітрям дихає, і море так тихо-тихо. Хлюп, хлюп, хлюпа. Ти ж подивись, ти чарівниця ніч, і що ти з людьми викомарюєш? Баржні, вам здається, скучно? Ой, увійдіть, ви нахали. П'ять хвилин. Тільки 5 хвилин кримської ночі, і голова, ой, нахали, на плечі увійдіть. І голос ніжний, і тремтять шишки, і б'ється серце, і горить кров. Ах, ніч, тільки отаку ніч дівчата заглядають у дзеркало і чекають на своє єдине справжнє кохання. Що ти людям вздумалась розслаблять? Будто я хороша. Огут, люди, я совсем не хороша. Разве черные брови и очи мои так хороши, что уж равных им нет на свете? Что тут хорошего в этом носе и в щеках, и в губах? Будто хороши мои косы. Ух, их можно испугаться вечером. Они, как длинные змеи, перевелись и обвились вокруг моей головы. Я вижу, что я совсем не хороша. Нет, хороша. Ах, как хороша! Чудо! Ах, разве виновата я, что родилась красивою? Что делать мне, душа моя, с такой страшной силою? И хоть жалею кузнеца, в акулу непутевого, а все же замуж за него вовек не пойду. Yeah.
Зачем ты пришел сюда? Разве хочется, чтобы выгнала тебя за дверь лопатою? Не сердись на меня. Позволь хоть поговорить, хоть поглядеть на тебя. Да кто ж тебя запрещает? Говори, гляди. Позволь мне сесть возле тебя. Пойди прочь! Ты пахнешь дымом. Я думаю, меня все обморал своей сажей. Тогда позволь хоть спеть тебе моей любви. Так кто ж тебе мешает? Пой! Может, я еще и подумаю и выйду за тебя. Так, і які в тебе ніч звуки, які пахощі, шарудіння, а пісні в тебе які, чарівна ніч, південні пісні. Тільки у таку ніч можуть переплетатися паралельні мири, і мешканці нашого світу та світу казок можуть зустрітися. Дивись, он із моря випливають русалоньки. Гарнюні очей не відвести, та не задивляйся ти на їх красу, бо вони можуть залоскотати тебе аж до смерті. Чарівні панночки поводяться із людьми зовсім по-іншому. Пам'ятаєте казочку про
Так що у безмежну ніч можна зустріти різні сили. Бережись, наприклад, попастися на очі чортям. І не спій на їхньому шляху, бо крокують вони кудись заради своїх темних мрій. Помешает, кто едва ли. Не зря зовусь я черт или бес. Достану ей звезду с небес. Наверное, ждет уж у окна. Ее достойна лишь луна. Людям серебром дарю я по ночам. Мне купол неба, милый дом. Я ваша, я ничья. Свечу уж миллионы лет, и в этом жизни суть. Смотри на мой далекий свет, о бедах всех забудь.
знаете, куда же побежал проказник черт с луной на плече, а туда же, куда поспешил и наш молоденький дьяк, поправить нервы да провести хорошо время. Поправить нервы и провести хорошо время с молоденькой красавицей Соломкой. И что ожидает их впереди? Посмотрим. Обворожительно прекрасны. Ну, скажете тоже. Даже как будто помолодели. Ах, Солошенька, если ты меня не полюбишь, я кинусь в воду, а душу отправлю в самое пекло. Приголубь меня. Или ты кого-то ждешь? Ну что ты, хвостатый? А вы, я смотрю, тоже не изменились. Такой же вертлявый. Вы мне льстите, дорогая Солоха. У вас, я смотрю, и метелка новая. Удивительно подходит к вашим прелестным глазам. Спасибо. Недавно купила. Старая, знаете, совсем испортилась. Все прутья повылезли. Может, полетимся вместе? Посмотрите, какая ночь. Ну, я бы и не против, но да сын должен прийти. Так лучше быстрее нам к делу перейти. Здравствуй, несравненная Солоха. А, позвольте спросить, многоуважаемая Солошенька, а что это у вас? Что вот это? Как что? Рука. Рука. Скажите, пожалуйста, такая рука. А это что у вас, великая Солоха? Шея, а на шее маниста. Какая прелесть, маниста. А не будете ли вы столь любезны оказать мне честь и сказать, что это у вас?
Я был вашим Тореадором. Нет. Я буду вашим Матадором. Нет. Я буду вашим Кавальером. І невчасно повернувся розлючений син пані Солохи. І виштухав непроханих гостей. І чим би ця історія закінчилася? Невідомо, якщо б до оселі пані Солохи не прийшли б діточки колядувати. І не з порожніми руками, і з човниками, подаруночками. Зустрічайте самий молодшенький, перший загін. Вдома нашої Солохи, будь ласка, зустрічаємо оплесками, зустрічаємо оплесками, я сказала, що таке. Гляди, яка краса! Так, оплески, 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 оплески. И если вы думаете, что это все гости на сегодня, вы ошибаетесь. Гости к пане Солохе, зная, какой щедрый у нее муж, хозяин дома, спешат еще и еще деточки. И сейчас спешат деточки из второго отрядика. Скорее, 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 второй отряд, быстрее на сцену. Скорей, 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 скорей. И Солоха их зустрічає радісно. Що ж ці діточки розкажуть, пані Солосі? І другий загін залишається у гостях у чарівної пані Солохи. І ще діточки до нас спішать. Морським повітрям надихалися і хочуть їсти, мабуть.
зустрічайте загін номер 3 своїм човникам! Зустрічайте, зустрічайте, будь ласочка! Давайте еще раз поаплодируем замечательным кораблям, которые приплыли сегодня по нашему теплому Черному морю. А Солоха-то не знает, чем угощать. Столько гостей. Не готова была, двоих ждала, ну троих максимум. Но что-то мне подсказывает, что уже спешит к ней на выручку ее хозяин. Друзья мои, встречайте, господар цієї хати. Чи чоловік він Солосі, чи ні, не знаю. Але зустрічайте оплесками, поможе і на вашу долю випаде щось солоденьке. Зустрічайте хазяїна, будь ласка!